Здравствуйте, друзья! Сегодня я хочу обратить ваше внимание на необычайно красивое весеннее растение, которое является медоносом, лечит кашель и еще большой перечень заболеваний. Это медуница лекарственная. Медуница лекарственная лечит заболевания легких. Это отражено в ее названии на английском и латинском языках Lungwort и Pulmonaria officinalis. История медуницы лекарственной началась в средние века. В начале 17 века была распространена теория, доктрина сигнатур. Основой этой теории было то, что растения считались полезными для той части тела, которую они напоминали по внешнему виду. Было обнаружено, что медуница не только внешне похожа на ткань внутри легких, но и является эффективным средством для лечения кашля. Со временем медицинская точность многих основанных на доктрине сигнатур средств была дискредитирована. Однако исследования показывают, что медуница обладает определенными свойствами, является антиоксидантом и секретолитиком, которые могут быть полезны для здоровья легких. Название медуница произошло от того, что это растение является первым весенним крупным медоносом. Что же лечит медуница? Медуница эффективна для лечения кашля, благодаря высокому содержанию в растении антиоксидантов. Целебные свойства растения при кашле обусловлены его отхаркивающими свойствами. Кроме того, медуница обладает мощным антибактериальным действием в отношении стрептококков, стафилококков и других организмов, связанных с туберкулезом и пневмонией. Применяют лекарственную траву для лечения кашля, бронхита и астмы. Существуют данные о том, что в XIV веке для лечения бубонной чумы медуницу сочетали с полынью. Медуница лекарственная чаще всего доступна в форме настоек, чаев и капсул. Краткосрочное или редкое применение медуницы для лечения кашля считается безопасным. Чай из медуницы лекарственной разжижает слизь, поэтому помогает избавиться от кашля. Вы можете приготовить такой чай. Возьмите 2 столовых ложки сухой травы медуницы и залейте 1,5 стаканами кипятка. Дайте настояться 1 час, процедите. Пейте по полстакана 3 раза в течение дня в качестве отхаркивающего средства. Также можно приготовить настойку медуницы. Собранные в начале апреля цветки медуницы можно заваривать в качестве чая, а можно приготовить спиртовую настойку. Литровую банку заполняют на 1/3 цветками растения, после чего емкость доверху заливают водкой. Настаивают 2 недели, процеживают, настойка готова. Хочу поделиться с вами рецептом сбора трав с медуницей от кашля при бронхите. Приготовьте в равных соотношениях следующий сбор трав: медуница, череда, мать-и-мачеха и подорожник. Возьмите 5 столовых ложки сбора трав, залейте 1 литром кипяченой воды. Через 1 час процедите. Принимайте по полстакана этого средства 3-4 раза в день. Для лечения кашля можно применять и корень медуницы. Для этого берут 1 столовую ложку измельченного корня растения, кипятят 10 минут в 1 стакане кипяченой воды, настаивают 10 минут. Такой отвар пьют по 100 мл 3 раза в день за 30 минут до еды. Очень эффективен для лечения кашля с мокротой. Хочу поделиться с вами и другими целебными свойствами медуницы. В народной медицине перечень применения медуницы огромен. Траву применяют для лечения дыхательных путей, желудка, при язве желудка с повышенной кислотностью, заболеваний почек, мочевого пузыря, мочекаменной болезни, ларингите, при потере голоса вследствие перенапряжения голосовых связок или воспалительных процессов в них, для кишечника, при колите, поносе и диспепсии, при уретрите и воспалении предстательной железы. Трава уменьшает кровотечение во время менструации. Эффективна медуница при заболеваниях кожи. Также предположительно
Эту траву следует применять лицам с воспалением щитовидной железы. Медуница лекарственная обладает кровоостанавливающими, противовоспалительными и обволакивающими свойствами, разжижает мокроту и оказывает мочегонное действие. Благодаря наличию в растении большого количества микроэлементов, особенно марганца, который отвечает за приятную розовую окраску цветков, медуница способствует кроветворению, активизирует производство тиамина. При этом улучшается белковый, углеводный и водный обмены. Поделюсь с вами рецептом, как можно приготовить настой медуницы. 1 столовую ложку измельченного растения или корня следует залить 1 стаканом кипятка. Корни кипятят 10 минут и настаивают 10 минут. Пьют настой по 100 мл 3 раза в день за 30 минут до еды. Очень часто в народной медицине медуницу применяют при кожных заболеваниях. Она эффективна при заболеваниях кожи вследствие ее вяжущих и противовоспалительных свойств. Ее препараты наносят на кожу при ожогах, язве, геморрое и экземе. Для промывания гнойных ран и нарывов делают настой. Лепестки розы 10 грамм, трава хвоща 10 грамм, кора дуба 10 грамм, трава медуницы 15 грамм. 1 столовую ложку смеси нужно залить 1 стаканом кипятка, настаивать 30 минут. На пораженные участки кожи делают примочки из этого отвара. На протяжении веков медуницу применяли в качестве лечебного средства. Очень мало сообщений о неблагоприятных побочных эффектах растения. В соответствующих дозах медуница не вызывает никаких побочных эффектов. Но женщинам в период беременности и кормления грудью это растение лучше не применять. Хочу поговорить о салатах из медуницы. Медуница является салатной культурой. В странах Западной Европы ее выращивают для приготовления салатов. Весной нарвите свежие стебли растения, помойте их под проточной водой, мелко порежьте, добавьте сметану или подсолнечное масло. Также в салат можно добавить зеленый лук, листья одуванчика, крапивы, яйца. Экспериментируйте. Сейчас самое время отправиться в лес в поисках медуницы. Засушите эту траву на зиму. При любом кашле вы будете пить чай из медуницы и быстро выздоравливать. Желаю всем здоровья. До новых встреч на моем канале. Домашний лекарь – это актуальная информация о лекарственных растениях и домашних средствах.